крышу всю проклеил, все швы. Сейчас промазываю мастикой, чтобы уже наверняка. В общем, крышу промазал. А завтра пускай все подсохнет. Завтра будем закрывать вот там между гаражами. Есть щель, будем ее закрывать листами. Так, ну вот сейчас зашил все это расстояние. Сейчас будем крепить лицевой верхний, и я буду мастикой все это замазывать.